Всем доброе утро. Подъем у нас 7 часов. Спали мы хорошо, да, Виталька? Особенно Виталька спал хорошо у нас. Мужик! От души прям. Уставший просто слишком. Да, вот так вот у нас вот выглядит наша спальная ложа. Ветер, конечно, на улице штормовой, капитально. Капец. 15 градусов, вчера было 25-30, сегодня 15. И штормовой ветер 26 метров в секунду. Блин, сдувает капитально. Лунки у нас попримерзало. Сейчас будем убирать пол. Получается, вот этот вот. И бурить по новой луночке. Потому что надо рыбачить. Будем ловить мирную рыбу. Будем завтракать, пить кофе. И понеслась рыбалка дальше. Погнали. Парни, пойдем. Вот так вот, ребята, бурим лунки. Позамерзали. Капитально. Палатку сместили, чтобы шмурдяк не наводить. Вот так вот берем корыто и пробуриваем. Пацаны чистят. Не отходя от кассы. Да, не отходя от кассы, как говорится. Вот уже 2 лунки сделали. Пробурили, почистили. Также там вчерашние замерзли в хлам просто нереально. Потому что мороз вчера у нас был минус 25, а ветер шквальный 25-26 метров в секунду. Как-то так. Или 30. Короче, жопа вообще полная. Холодно нереально было вчера. Все попримерзало. Еще это Федор наш, он последнюю лунку вчера чистил. И у него печня ушла туда. Короче, лунки у нас сейчас пойдем проверять. Там тоже предстоит работа грандиозная, походу, нам. Может, не так замерзло, он присыпал вчера снегом все это дело. Ну, будет видно. Но печни нет, это уже попандопало, как говорится. Ну, сейчас посветлеет, пойдем смотреть. Еще поставим у нас 6 жерлиц есть. Вот. Поставим их. Живца хватает. Братишки вот здесь на стреме. Сегодня у нас воскресенье. Рыбаки массово шпарят. Кружили. Как на Какае. На Вячеславке сейчас. Рекламированное стало. Рыбное место, как говорится. Поэтому как-то так. Погнали дальше. Так, друзья, ну, доброе утро еще раз. Вот, сегодня второй день. Короче, 10 жерлиц остались на ночь у нас. Мы их не снимали, 10 сняли. Новые 6 поставил, короче. Только. И вот первая сработка. Камера все осталась в палатке. Пока туда-сюда. Короче, он мотал капитально там. Думаю, сейчас, что килограммчика на 2, наверное, будет. Братишка сейчас. Посмотрим. Ну, мотает. Мотает. Уже мотает минут 5. Потому что пока я пошел, позвал Ромку. Он уже капитально. До сих пор, братан, мотает, прикинь. Судачок. Хороший сейчас будет, стопудово. Хочу сейчас подрезать рыбки, покидать, прикормить его. Что я думаю, хорош ждать, наслаждаться этим делом, как говорится, можно долго. Давай, пожелай, не пухай. Давай, давай. Ну ничего, что-то вроде там, не знаю. Глубины видишь еще. А может ничего. Пока непонятно. Давай, давай. Так, чтобы леска трещала, такого нету. Ну что-то есть. Это уже, значит, труды не даром. Вымотала капец, конечно. Жерлица улетела. Но так хватало столько долго там. По идее, что-то должно... О, да ты что, прикинь. На такого кабана, братан. Ну это разве судак, а? Ну как так? Так мотало, ты же видел? Да. Капец. Ну, что сделаешь? Ладно, первый запас. Ну вот, сорвала флажок. Не знаю, то ли сработка, то ли холостая. Так как ветер дует. Может, просто холостая поклевочка.
Витя, без рыбы, как говорится. Я возьму, конечно, покрупнее. Ничего страшного. Что есть, то есть. Молодец. Так, решил подкормить судачка. Сейчас подкину свежие лунки, чтоб подошел. Так, нашинковал живца. Хочу 6 лунок прикормить мясцом. Чтобы судак активнее клевал. Посмотрим, поможет, нет, это дело. Решил все-таки поставить я на щуку 3 жерлицы вдоль. 3 жерлицы на мели. А вдруг выстрелит тоже щука у нас. Всякое бывает. Ставлю на двойничок. Свои старушки. Рабочие жерлицы. Старенькие, капец. Ну, рабочие. Так, друзья, время ближе к 12, пол-12. Потеплело сегодня. Погода где-то 10-15 градусов мороза. Ветер, правда, сильный. Пацаны ловят живца. Подлещика ловят, живца ловят. Рыба клюет мирная. Сегодня неплохо. Вот. Мы не завтракали сегодня с утра. Виталик нас голодом морит все утро, получается. Яйца забыл дома. Картошка у него замерзла. Фарш тоже хотел домой забрать. Тоже, говорит, замерзший. Дядя Рома красавчик у нас, он же Федор, он же Матроскин, нормально лепит вот мясцо. Сейчас будем котлетосы наяривать, сальцо, чаек горячий. Ваши комментарии, ваше мнение, Виталий, вообще о происходящем. Все супер. Все хорошо у вас, рыбалка устраивает? Отлично. Да? Да. Рыбу ловите? Сейчас покушаем, чуть-чуть еще половим и домой. Да, совершенно верно. Вы, Роман, что скажете? Ваш комментарий по поводу рыбалки. Я думаю, что Антон Павлович Чехов бы удивился бы Чему? своим лирическим высказыванием насчет этой рыбалки. Ну, базара нет. Понял вас, дядь Федор. Ну, в общем, так, друзья. Будем завтракать котлетами, запивать кофе. Ну и дальше пробовать ловить мирную рыбу. А, кстати, да, с утра еще поставили же 6 жерлиц. И вот 2 судачка, мелкие, правда, ну без холостых, зато поклевок. То есть клюет. Мужики тоже там заставили весь периметр сбоку. С боков сегодня много. Так что как-то так. Рыбалим дальше. Да, ребята, кухня у нас все становится разнообразней, разнообразней. Начинаем кулинарить, готовить. Раньше ели привозную еду, а сейчас вот вчера пожарили судака. Сегодня котлеты. Должна была быть косуля. Ну, что-то в этот раз мы косулю не стали готовить. Пацаны сказали, не надо типа брать. Когда будем готовить, будем рыбачить. Поэтому вкусно, приятно. На природе, в холодную погоду, вот такое вот блюдо приготовить и покушать. Старое доброе перо работает по полной программе. Команда запись видео, блядь, О, смотри, пошла жара, да? Пойдет, сразу 2 считай. Витал, опусти пониже.
сюда. О, Давайте, давайте. чебачок. В общем, поляна готова, можно сказать, обеденная. Вот такие котлетосы, картофель, сальцо, помидор, огурец. Обедаем и потихоньку начинаем собираться, дергать домой. Подошел, значит. GoPro запись видео. Живец один как один. Полный. Как из пулемета на GoPro Вячеславочке у выключить. нас клюет. GoPro Уже выключить. отпускаем его, потому что не нужен. У меня вон подлещик проскочил. Побитый причем судаком. Ну что, Паш, пару слов о рыбалке. Да что, погода, говно. А так хорошо, все. Рыбачим. Домой же вот собираемся. Сколько мы там судачков-то поймали? Посчитайте, пацаны. 6? Больше, чем в прошлый раз. Ну да, небольшие, правда. Но вчера почти килограммово пожарили, мы покушали. Давно не без рыбы. один, как один идет. Вы леща хорошенько половили. Подлещика. Хорошенько половили. Поэтому нормальная рыбалка. Правда, погода вот это вот шляпа полная. Вчера был мороз 25. Сегодня мороз спал 15, но ветер ужасный. Печня ушла еще. Дядя Федор вчера ее урулил в лунку. Вот, подлещики пошли. Ну, да сними. Пока я тут насаживаю. Дядя Рома там вещи делает. На банан. Банан? Давай я на огурца тогда сейчас поставлю. Давайте, батл. Давай. Поплывок против Огурец и банан. Поплывок против мормышки. Кстати, клюет, да, что на поплавок, вон, я на пьеро ловлю свое пьеро. Деревянное вот такое вот. Дядя Федор у нас ловит на мормышку. Палатка, кстати, да, классно выдержала ветер. 27 метров был ветер, всю ночь дул. И мы вообще не замерзли, спали. Я раздетый вообще спал. 3 раскладушки разложили. Получается, пацаны по бокам спали, я посередине. И теплообменник дул прям на меня, прям вообще жара была. Спал в футболке, в штанах. Разделся, даже спальником не укрывался. И палатка держит хорошо тепло. Не продувало, не замерзли мы. Правда, вот если на 2 дня ехать, надо второй газ-баллон покупать, потому что один кончается и все. Вот сутки прошли, баллон закончился. Опа, ебой. Холодно становится на второй день. 1-0. Мормышка побеждает. Опа, вот это сорога, так сорога. А? Нормальный, да? Вот это чебак, так чебак. О, Хороший, да. такой чебак. Жесточайший. На жареху, Хороший, на да. жареху пойдет. Самое то. Грамм Что, 200. тяжелая артиллерия подошла, типа, да? Получается. Что ты будешь делать? Клюет прям один за одним, кидаешь только сразу, баба. Как из пулемета. Поклевки. Лещара бы подошел еще. О, подлещичек потянулся. Такой вот. Пацаны говорят, он невкусный, костлявый, а я вот его пробовал жареным. Мне кажется, он вообще очень шикарный и вкусный. Именно жареный. Не вяленый, там, не сушеный, не копченый, а жареный на сковородке. Лещ – это огонь. Советую вам тоже попробовать. Такой мерзкий, конечно, когда в руку берешь, слизкий, неприятный. Ну, вкусный, правда. Там хороший будет, что лечь походу. Не видел? У тебя что-то лунка опять затянулась, да? Я тут не конкретно не краснеет. Ну, что-то там ничего такое.
Пришло. Алло. Да? Ау. Да. Нет. Чебачок. О, пойдет. Нет, эти сидят, блин, ловят, я уже готов. Пойдет. Эти Такой ловят. же, да, цена, как твой? Нет, уже сейчас собираться будем. В смысле эти? Эти это ты, понял, да? Хороший. Нет, мы недалеко. Полчаса езды в Вячеславское водохранилище. Что, друзья, время 12 часов. Только пообедали, сели за стол. Будем надеяться на трофейного судака. Все-таки надежды умирают последними. По-любому на рыбалке. Мелочи очень много здесь почему-то. Крупного судака, видать, всего выловили. Давай, делай. Ветер капец. То слово. Давай, двунделя. Ну с двушкой уедем довольные, чтобы были. Довольные, счастливые. Сколько можно? Есть? Да вроде что-то есть, мелко. Мелкая, это, блин, собака, а? А? Не. Друзья, ну что, собрались уже собираться потихоньку. Ой, две сработали. Прикинь. Неужели ветер? Возможно ветер, возможно нет. Короче, щучий поставил я. Вот это только что сработало. Surprise, motherfucker. Let's get this money up. Сейчас залезу еще 100%. Это был 100%. Вот и все, парни. Подошла наша рыбалка к завершению. И за 2 дня вот такой у нас получился улов. Не густо, как говорится, и не пусто. В итоге поймали 6 судаков. Одного вчера пожарили, килушного. Вкусно очень получилось. Так что как-то так, друзья. Как-то так. Вячеславка, как говорится, шибко да не радует. Все, собираемся домой. Шквальный ветер не прекращается. Мороз спал, слава богу, тепло. Жерлицы поотрывали. Егор вчера ушел. Дядя Федор его упустил случайно. Вот, пришлось отрывать 9 жерлиц. Полностью все оторвалось с леской. Придется переделывать. В общем. Также, друзья, следующая рыбалка будет происходить у меня в городе Щучинск. Поедем мы на озеро, частное озеро друга одного. Поеду со своим тезкой, будем ловить там налима. Пацаны позвонили, зовут, ждут. Говорят, там крупный налим клюет от 3 до 5 килограмм на головы карася. Поэтому, друзья, смотрим. Впереди много интересного. Обязательно подписываемся на канал, ставим лайк. Ну и пишем комментарии. Так как ваше внимание, ваша поддержка очень важна для канала. Меня зовут Павел Бойко. Всем удачи!